Потому что говорят, что в поликлинике попасть нельзя, с одной поликлиники везут в другую, гоняют оттуда, туда. Зачем зря терять время? Спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Будем спокойно разбираться по этому вопросу. Человек боится только неизвестности. А когда все ясно и понятно, чего бояться-то? Надо просто выполнять все эти рекомендации и все. Значит, первое. Появились проблемы, первое что? Какой симптом идет? Кашель. Никто не может отличить невралгический кашель от другого вида кашля и так далее. Да нам и не надо это знать. Значит, смотрите, что нам необходимо? Появился кашель. Вот смотрим на указательный палец правой руки. Там есть верхняя фаланга, есть средняя фаланга и есть нижняя фаланга. Вот эта средняя фаланга, вот я ее очерчу. Средняя фаланга, видите? Она отвечает за работу легкого. Вот это запомните. Именно средняя фаланга указательного пальца правой руки. Запомнили? Все. Теперь смотрим дальше. Появился, например, кашель. Для этого вам необходимо, чтобы убрать этот кашель и успокоиться, вам необходимо иметь синий обыкновенный фломастер или маркер, зеленый и черный. Теперь я вам покажу, что надо делать. Значит, вот он указательный палец. Вот смотрим. Слева на средней фаланге ставим синюю точечку. С правой стороны ставим синенькую точечку. Со стороны ладони ставим черную точечку. Видите? А вот со стороны ногтя ставим зелененькую точечку. Получается, здесь зелененький, с противоположной стороны черный, и по бокам два синих. Запомнили? Таким образом мы уберем любой кашель, какой бы он ни был, невралгический, астматический, да что бы ни было, мы его просто уберем. Дело в том, что здесь проходит меридиан, именно такой суставной меридиан легкого, и он работает независимо от того, верите вы это или не верите. Просто сделайте и все. Значит, это первое. От кашля. Второе, что людей пугает. Температура. Хотя надо понимать, что температура – это защитная реакция организма. Болезни не бывает, чтобы не было температуры. Но вот когда поднимается температура, люди, соответственно, не знают, чем снять температуру, там в аптеке чего-то нет, опять где-то искать, это просто лишняя головная боль. Зачем вам это делать? Делаем так. Вот температура. Хотя бы имейте дома градусник. Берете градусник, замеряете температуру, например, 38,6. Вот просто сели, вот в определенном направлении, вот так вот посидели, 15 минут. Взяли, переверили температуру. Смотрите, температура еще выше, например, стала. Хорошо. Развернитесь, как во вчерашнем видео я говорил, в противоположном направлении. Посидите 15-20 минут. Опять градусником замерили. Температура наверняка должна снизиться. Например, 38,2, 37,8. Пометили себе. Возьмите тетрадочку, ручку, записали. Повернулись там в восточном направлении, повернулись в западном направлении. Многие говорят, да я компасом не могу пользоваться, я не знаю где чего. Да и не надо ничего. Определите 4 направления. Вперед, назад, влево и вправо. И больше никаких знаний вам не надо иметь. И в каждом из направлений замеряйте температуру. Нашли то направление, где температура снижается. Сидите в этом направлении или ляжьте в этом направлении. Когда ляжете, стопы ног должны быть направлены в этом направлении. Понятно? Будете так лежать, температура будет спадать, спадать, спадать и спадать. Потому что эта терапия направлений, она независимо от вашего желания, независимо, что верите, не верите, она будет аккуратненько гармонизировать, саморегулировать ваш организм. Запомнили? Значит, еще раз. В одном направлении замерили температуру, в одном направлении посидели, замерили. Развернулись, в противоположном направлении посидели, замерили. Потом в третьем направлении замерили, потом в четвертом направлении замерили. Из 4 выберите направление, какое вам лучше.
И не именно только по температуре. Вы посмотрите, какое направление дает облегчение вообще во всем теле. Там, например, у кого-то кости болят, голова болит или еще что-то болит. Общее состояние в каком направлении улучшается. Вот в этом направлении и сидите. То, что это вам поможет, это как солнце всходит и заходит, такие гарантии. Тут сомнений никаких нет. Тут нет такого, что вера. Тут четкие фундаментальные знания. Так, значит, первое разобрались. С легким, вот на указательный палец на среднюю фалангу, это меридиан легкого суставной отвечает. Я вам показал, что делать. Второе направление выбрали, сделали. Дальше. Некоторые говорят, вот теперь сейчас надо сделать там томографию или что, там часть легких может быть, проблемы и так далее, и так далее. Может быть, все может быть. При пневмониях и при других заболеваниях все как бывает. Но от того, что мы боимся, нам легче не станет. Значит, мы делаем так. Вот большой палец. Вот тут линия жизни, видите? В середине линии жизни. Это все бронхолегочное дерево. Все здесь находится. Ваша задача очень простая. Сделать здесь йодную сеточку. Сделать с противоположной стороны йодную сеточку. Понятно? И потихонечку сидите и массируйте. Сверху донизу. Вот смотрите. Где больное место, приложите туда яблочное семечко. Или, если температура, горошек перца не надо, гречку можете приложить. Пластырем залепить и потихонечку массировать, где это место больное. Волна от этого пойдет в легкие или в бронхи и будет восстанавливать, какая бы причина ни была. Хоть миллион названий вот этих, я имею в виду бронхолегочных, для организма это не имеет никакого значения. Он просто видит, там если проблема, здесь надавил, электромагнитная волна идет туда и проблему убирают. Запомнили? Вот эта часть под большим пальцем, это все ваши бронхи. Вот на одной руке, вот эта часть на второй руке. Понятно? Понятно. Дальше. Следующее. Вот большой, вот это кулак, это наша голова. Вот ваши где бронхи, ребят. Вот если берем где-то 3 пальчика, вот прямо вот от сустава, от кисти вниз, тут будет тимус. Это вилочковая железа, то есть ваш иммунитет. Вот сидите, вместо того, чтобы паниковать, лучше аккуратненько массируйте точки иммунитета. Вот они здесь, где-то на 3 пальца ниже. Вы не ошибетесь. Потихонечку смотрите, и здесь у вас все легкие, бронхи, все бронхиальное дерево. И ищите, где у вас здесь больные места. Нашли и потихоря. Хотите большим пальцем массируйте, хотите 4 массируйте. И еще хороший вариант. Скрутили в одну сторону, в другую сторону. Куда вам приятно, туда потихонечку и скручивайте. На этой руке поделали. На другой руке поделали. Видите? Вот так. Куда вам комфортнее. Это твист-терапия. Терапия скручивающими движениями. Вот так. Аккуратненько. Все поделали. И вы реально увидите. Гарантия железобетонная. У вас станет легче в горле. Вам станет легче дышать. И если у вас уже исчезнут больные точки на кисти, значит и здесь проблем нет. Исчезнут болезненные места здесь точки, значит и в бронхах проблем нет. Поэтому ничего усложнять не надо. Природа, она лечит сама. Просто делайте вот то, что я вам рекомендую. Понимаете? Это реально работает и реально помогает. Потому что никакая паника, никакой шум, ничем хорошим не закончится. Понимаете? Надейтесь на себя и надейтесь на те знания, которые вам дают. Просто их применяйте. И все. Всем желаю здоровья, счастья. Что непонятно, будем проводить дальше такие же занятия, практические занятия. И все это практические занятия пробуйте на себе. То, что это работает, ребят, это за 28 лет практики проверено, перепроверено сотни и тысячи раз. Это дает железобетонный результат. В миллион раз лучше, чем какие-то лекарства и таблетки. Тем более, если этого нет, надо использовать защитные силы самого организма. То есть иммунитет. Таким образом мы укрепляем иммунитет. И еще одно. Вот на руке я даже себе нарисовал. Значит, точечки, эти, значит, 7 точек, это точки укрепления иммунитета. Первая точка, вот я вам покажу, она идет у основания пальца, вторая от кисти, третья в серединке.
потом идет под большим пальцем, и потом все это делите напополам. И не ошибетесь. Но это можно найти в интернете, если хотите посмотреть. Но даже если вы будете делать то, что вот сейчас я вам рекомендую, будет намного лучше. И самое главное, ребят, хочу вам сказать. Не паникуйте. Раньше болели же гриппом не первый раз, простудами болели, пневмониями болели, и ничего. Нормально, проживали же, никто не помирал. Все нормально, спокойно относитесь, потому что чем больше паники, тем больше проблем. Иммунитет с паникой уходит на нет. Нам паниковать никак нельзя. Надо просто аккуратно выполнять рекомендации, именно такие рекомендации, которые вам говорят, природные рекомендации. И все будет хорошо. Я 100% уверен, будет хорошо. Потому что вот этот месяц, он потихонечку подходит к концу, а этот месяц идет избыток мочевого пузыря и сердца. А мочевой пузырь, он контролирует внезапный страх. А сердце как бы контролирует избытки тепла. Вот вам и большей частью пневмония. Поэтому успокойтесь, вот это все делайте, и через несколько дней потихонечку все эти проблемы пойдут на снижение. Это я знаю абсолютно точно. Поэтому желаю вам здоровья, выполняйте, никакой паники, спокойно. Все мы вместе, это сила, а знание это тем более сила. Выполняйте, и все будет хорошо. Я уверен 100%. Что непонятно, звоните, пишите. И разберемся, ребят, не 41 год, пробьемся. Всем добра и здоровья. И вашим семьям, и детям, и внукам. И все будет, ребят, хорошо. Бог на нашей стороне. Пока.